Друзья, всем привет! Сегодня в этом влоге вы со мной прогуляетесь на Петровский остров. Я покажу Гранд-Вью. Были мы там уже на экскурсии. Я немножечко так с опозданием вам рассказываю, что сегодня будет во влоге. Прогуляетесь со мной по Петроградке. Готовый проект мануфактуру, вот ее уже видно за моей спиной. Я с нее сегодня и начну. Я хочу немного рассказать вам про это место, потому что когда оно строилось, когда застраивался этот дом, сложно было в очередной раз представить, как в старых домах окажутся корпуса нового дома, какие там будут виды, как будет вообще комфортно, нет. Потому что это место на Чапаева довольно сложное. Это Петроградка, но для многих это как будто бы чуть ли не ее не конец. Хотя, мне кажется, здесь очень удобные выезды. Сегодня будний день, утро. Посмотрите просто по загруженности этого места. Вот там перед нами Гренадерский мост и Ботанический сад начинается. Смотрите, как здесь тихо. Это Юитовский дом. Давно уже готовый, на самом деле прекрасно себя чувствующий, потому что здесь, правда, довольно такой спокойный район. И вот те самые старые домики, в которых построилась мануфактура Джеймс Бек. Вот там вы видите уже вот корпус, видите новый. И виды там, конечно, разные. Но мне кажется, что на высоких этажах довольно комфортно. Видно на крыши старого Петербурга. Все как положено. Здесь, помимо вот уже существующего дома, но единственное, что не обращайте внимания на сверление, это рано или поздно закончится. Здесь идут пока ремонтные работы, очень активной стадии. Все как положено. Справа еще раз Юитовский дом. Лицей, бизнес-центр вот перед нами и предельная фабрика, пока еще функционирующая бумажных предельников. Кто знает, сколько ей осталось здесь находиться. Там уже чуть дальше продают домик полностью, поэтому может быть все в очередной раз начало застройки этого места. Вот там, кстати, тоже еще один симпатичный жилой дом из такой слоновой кости цвета. Всегда мне нравился. Симпатично. Вот сейчас посмотрим квартиры, покажу вам, что здесь осталось. Самый большой плюс — это уже готовность. Ну что, начинаем просмотр с парадной. Здесь, конечно, еще все в стадии стройки. Посмотрите, как. Но благоустройство прослеживается очень симпатично. Вот, заходим с парадной. Будем смотреть сейчас двухэтажную квартиру. Я хочу посмотреть самое главное. Это виды на бумажно-предельную фабрику. Пошлите. Ну что, такие у нас ящики. Все каком-то с деревянном лофт-стиле. Ну, в принципе, мило. Ну, конечно, мне кажется, простовато. Здесь для колясочная. Смотрите, как черная лестница сделана. С окнами. Я люблю, когда светло, когда черная лестница не черная такая. Но все еще, конечно, в процессе доделок. Я надеюсь, что лифт работает, а лифт не работает. Вот отсюда, кстати, тоже можно посмотреть. Да нормально, слушайте. Абсолютно хорошо, большое расстояние. Как будто кажется с улицы, что довольно узко. Ничего не узко, просторно. У нас последний 6-й этаж. Ой-ой-ой-ой.
Мне кажется, что это прям хорошо. 69-я квартира у нас. 68, то есть не подходит. Не подходит. Ключ не подойдет. Так, смотрите, здесь у нас уборная 4-метровая. Здесь заходим. Кухня, столовая. Ой, хорошая. Балкон лоджия. Очень светло, но виды прям промышленные такие. Ну, мне симпатично это. Мне кажется, что в этом что-то прям есть, очень светло. Конечно, из двухэтажной квартиры хочется, может быть, смотреть на старый Петербург. Очень аккуратно сделана лестница. В общем, квартира такая, знаете, супер правильная. Вот это двухэтажность ее. Смотрите, как классно. Интересно, интересно. Это же не двухэтажная, это 3-этажная квартира. Еще один вход. Снова санузел. И вы только посмотрите, что предлагает застройщик. Потолок на 2-м этаже. Вообще, сколько здесь? 4 метра. Уже прям открытый вид. Петроградку видно только по касательной. Ну, так. Что там просто жилые дома. Не знаю, если забраться еще выше, интересно, что видно оттуда будет. Я бы сделала 100% детскую со 2-м этажом. Здесь прям напрашивается гардероб. Выделяем, заходим. И где-то будет еще 2-й этаж. Вот тут интересно, правда, разобраться, что здесь. Здесь последний этаж. Это крыша, как она тут. В общем, решение крутое. Мне очень нравится. Очень нравится вот этот эффект супер такой высоты. Конечно, можно придумывать такой вид. Ну, напишите обязательно в комментариях, что бы вы здесь сделали. Мне прям очень интересно. Смотрите. Ну что, поднимаюсь во 2-ю квартиру, тоже 6-й этаж. Вот. Но там у нас терраса. И хочу показать вам, как вариант с террасой. Тут уже квартир, кстати, меньше. Вот. Ну, вообще маленькое количество квартир. На факторе 3-4. Это классно, такая приватность. Очень много света. В парадных тоже нравится. Ну, в принципе, такая архитектура простая, но есть какие-то такие нюансики интересные просто. То, что вот окна на черных лестницах, то, что маленькое количество квартир, какие-то трековые такие интересные светильники поставили. Мне нравятся двери, конечно, простоватые, железные, какие-то металлические. Вот, но плюсов много. Маленький такой холл, всего 3 квартиры, но не стали его зажимать. Совсем сделали, видите, какие большие окна. И вот так светло. Один лифт. Так, ну вот, смотрите, получается у нас... Ого, здесь попросторнее. Слушайте, ну окна огромные. Вот тут вот эти спальни у нас опять с выходом. Тоже 6-й этаж, да, ну поближе, кстати, к дороге, попросторней, посветлее. А там, смотрите, какой крутой
петербургский вид. Блин, меня вообще не парит то, что здесь вот этот дом рядом. Такой маленький балкончик у нас. Как-то страшно на него выходить. Помимо балкона у нас есть еще маленькая терраска. Можете большая достаточно площадь остекления. Прям огромную новую стену. Вау! И вот такая терраса. Вау-вау-вау! На чиле, на расслабоне мы поднимаемся на собственную террасу. Ставим здесь стойки, отгораживаемся от соседей и наслаждаемся Петербургом. Если вы хотите готовую квартиру, 3 спальни, кухня, гостиная, терраса, высокий этаж, готовый дом, заезжайте, делайте ремонт, никакие не остатки, прекрасно. Вообще здесь все, Петроградка, центр, хорошая цена с террасы. В общем, несколько итогов получилось хорошо. Двор мне нравится. Классная отделка фасада. Интересный лофт. Простые довольно холлы. Ну ладно, простовато. Я думала, будет поинтереснее. Вот. И то, что меня сильно удивило и порадовало, то, что вот эти дома, которые изначально мы с вами говорили, не смотрятся плохо. Дом оделся. Он вообще забирает все внимание на себя. За тебя перетягивает. Вы не смотрите на эти обшарпанные домики, хотя они на самом деле и не смотрятся обшарпанно. Вот внешне вы подходите, они вас пугают. С внутреннего двора вы защищены, наоборот, от Петроградки, от суеты и спокойно там находитесь. Сложный такой по геометрии, есть разные дворики, можно гулять с коляской. Уже увидела там мамочек разных, они там прохаживаются. Я бы тоже там с колясочкой погуляла спокойно. Вот, и тихо, и не слышно вот никакого шума. Мне понравилось. Цена хорошая относительно Петроградки, относительно того, что сейчас там предлагается и в Северной Короне. Для жизни, для семьи. Для одного, наверное, подумала бы, потому что остались уже такие варианты довольно габаритные, маленьких вариантов нет. От 60 где-то метров есть за 58 квадратных метров хорошая квартира за 23 миллиона. Мне очень она понравилась. Вот как-то так. Я очень удивилась. Класс. Я люблю удивляться, когда что-то лучше, чем ты думал. Еще одна всего не выведет. Поэтому, принципе... Вас снимать можно? А? Снимать можно? Да, пожалуйста. Вы не против? Да. А что осталось?